Утро началось с того, что кот, который жил в доме в Тимиртау, обоссал вот эту сумку. И я это поняла только сейчас, когда мне нужно было искать себе наряд на сегодня. И оказалось, что вещи, которые лежали именно в этой сумке, просто обоссанные. Это не я. Мы приехали в парк аттракционов в надежде, что здесь хоть одна какая-нибудь аттракционка будет работать. Мы нашли картошку, о которой я мечтала. Как видите, я просто вчера увидела в Караганде, что там продаются картошки на палочке, которых я не видела в Казани. Там продаются корн-доги какие-то интересные. Мы там взяли вафлю, которую вы видели, я вам показывала. И я поняла, что да, они здесь есть. Я хочу, капец, как хочу попробовать. Ну вот. Ничего нет. Даже закрытые места не работают. Жаль. Сейчас будем думать, что делать дальше. Пока я тут снова знакомлю вас с красотой этого прекрасного города, расскажу факт номер 10. На территории Казахстана ни в коем случае нельзя даже краешком колеса задеть сплошные линии. Сразу лишение прав. Штрафов за это нарушение здесь не предусмотрено. Лишение от полугода до 3 лет. А потом при повторном нарушении сажают за решетку и приписывают общественные работы. И судя по моим рассказам о строгости порядка за все части нашей поездки, вы, наверное, думаете: о, здесь точно все хорошо, здесь все ездят по правилам, никто не нарушает и все прекрасно. Но я все же нашла одну заковырочку. И именно из-за того, что за нарушениями ПДД здесь следят патрульные машины, которые находятся в постоянном движении, пассажиры задних сидений не пристегиваются. Объясняя это тем, что пока сотрудник заметит, пока включит сигналки, пока развернется или остановит тебя, пока подойдет, можно успеть пристегнуться. Но это ведь опасно. В общем, я делаю такой вывод, что везде есть свои плюсы и свои минусы. Прикиньте, здесь картинг на парковке находится, а мы его не могли найти. Спускаемся. Надеюсь, у них не по записи. Короче, нужно минут 30 подождать, поэтому мы сейчас сходим куда-нибудь, посмотрим, что тут есть. Кстати, очень красивый торговый центр. Вообще бомба. Мне очень понравился. Может, что-нибудь перекусим, вкусненькое найдем. Ну, какой? Может, картошку или корн-дог. Любой. Давай на магазины на первом этаже. Давай. Сейчас погоним.
Караганде, когда мы пробовали эти бабл-чаи, они там тоже, вот знаете, такие типа обычные были. Как в Казани примерно. А вот когда мы приехали в торговый центр Евразия 3, потому что это огромный центр, где соединены 3 Евразии сразу. Когда мы были в 3-й Евразии в фудкорте, мы нашли вот эту точку, вот на стакане. Можете загуглить, можете посмотреть, как будете, обязательно попробуйте. Именно в этой точке они просто обалденные. Я даже Айрату сказала, когда уже распробовала, так скажем, этот коктейльчик. Я говорю, ну блин, придется завтра сюда еще раз приехать. Я хочу другой попробовать. Они, оказывается, только открываются и даже сфоткали нас для соцсетей, видимо, не знаю, чтобы раскручивать дальше. Реально очень вкусно.
В этот момент мне стало очень грустно, что камера не передает реальный размер объекта. А теперь представьте, это тунец размером с меня. Пришли немножечко отдохнуть в отель. Вот, в номер. Оставить машину. И вечером нас ждет Астана, точнее, тусовки Астаны. Вот. Так что сейчас, ну, как минимум, надо убрать это. Потому что сегодня, короче, я поняла, что у меня обоссана сумка. Я начала все вытаскивать, потом я начала думать, в чем идти, потому что изначально я хотела идти в штанах, которые в итоге оказались обсиканными котом. И начала думать, в чем идти, а для этого пришлось вытащить все вещи из другой сумки. Вот, так что сейчас быстренько, наверное, это все разберем, и я пойду стирать сумку и обсиканные вещи. У нас остался последний факт, так что слушайте факт номер 12. Когда сходил в кафе или ресторан, все, что не доели, нужно забрать с собой. Это традиция, как бы забираешь для тех, кто не пришел с тобой. Крепчайшего здоровья. Мы все понимаем, что возраст уже тяжко. Как и нельзя бессмыслица. Спасибо. С днем рождения! Нам принесли в такую сумочку. А это, знаете что? Это счет. Нормальные тут чипсы. Ну и тут мы зашли изучить магазин рядом с отелем, чтобы найти что-то интересное, местное, для друзей и для себя на пробу. И поняли, что все вкусняшки китайские. Прикиньте, заходим мы в номер, вышли на балкон и понимаем, что на улице начался ураган. Вон там улетела мусорка, деревья все гнутся, до сюда долетали листья, прям до сюда, вот так. И мы понимаем, что мы успели, просто успели. Минута в минуту успели зайти в отель. Там вот уже пыльная буря типа.
значит чипсы. Говорит. Как это странно пахнет. Естественно. Ой, фу. А, дошло, да? Бешбармак. Бешбармак. Ну, давай пробуй. Тест-драйв. Вкус знаешь какой? Как будто бы вот на сковородке готовили. Телятину. Телятину, да. С Я по картошкой. запаху уже С чувствую. картошкой, да? Ну, вот картошка вот она. И туда добавили вкус пережаренного мяса на сковородке. Спасибо большое. До свидания. Мы так надеялись на этот большой классный магазин с игрушками и вкусняшками, что сможем найти нашим близким что-то прикольное здесь, но и тут разочарование. Да, бесспорно, магазин клевый, классный, цветной, здесь полно всего, все, что хочешь, бери. Но половину вкусностей мы уже видели в наших магазинах, а то, что притягивало наш взгляд своей странной упаковкой, снова оказывалось китайским.
Я нашла только корн-дог. И мы пришли в этот вчерашний тапиок. Мы думали, что будет 2 корн-дога. Это как так? Айрат зашел в магазин, купил в подарок, ну не в подарок, так скажем, проставиться за отпуск, типа коньяк казахстанский, потому что вряд ли кто-то из наших близких будет пить казахстанский коньяк, правильно? Правильно. Вот. Еще мы везем такую штучку, которая называется корт. Это как из соленого творога сделанные шарики или колбаски, они подсушенные, короче, такой себе национальный Закусонный. закусон, да. Вот. Но, если честно, мне не понравилось. Я рада, видимо, тоже, потому что мы не особо оба творог-то едим. Я вообще к нему очень плохо отношусь. К творогу, имею в виду. Вот. Заперли нас сзади. И, короче, вот их везем, вот эти шарики. Попробовать просто везде будем возить и каждому давать попробовать. Прикольно будет. Вот. И сейчас, короче, мы поедем в отель. Наш уже родной, можно сказать, да? Да. Уже родной отель. Мы в нем в итоге 4 суток в общей сложности живем. Вот. Так что сейчас поедем в отель. Наверное, надо будет вещи собрать. Все. Посмотреть, ничего ли не забыли. Может, что-то постирать надо, высушить быстрее. Слава богу, там есть полотенцесушитель, и там может все быстро высохнуть до отъезда. И потом нужно постараться поспать, потому что в 1 ночи мы выезжаем. Ну, сначала покушать, а потом уже Да, выезжаем. да. Мы выезжаем из отеля, имею в виду. Что вы думаете? Мы просто не смогли уснуть, прикиньте. Ну, этому есть объяснение, потому что мы несколько дней подряд засыпали в 1 ночи, в 12 ночи, а тут мы легли в 7 вечера и пытались, типа, уснуть. Угу, конечно. Короче, мы решили, что мы встаем и тогда выдвигаемся в путь. Что время терять? Поэтому сейчас пойдем в душ, умоемся, переоденемся, все вещи унесем в машину и поедем. Мы сели в машину, уже загрузили все вещи. Сейчас Айрат ищет адрес кафешки, кофейни, которую нашел сегодня. Мы в нее должны заехать, что-нибудь перекусить, взять в дорогу вкусненькое, может кофеечек, чаечек, какие-нибудь
вкусняшки. Вот. У нас еще пицца, конечно, есть со вчерашнего вечера. И еще целый пакет печенек. Но вкусно покушать все равно хочется. Прикиньте, что мы приехали в кофейню. Она где-то вон там. А вот здесь находится Джой, в котором мы вчера были. Смотрите, что тут есть. Типа вот здесь надо собираться людям, если будет эвакуация. Охренеть! Я знаю, возможно, меня вообще не видно, но я хочу вам сказать одну очень занимательную вещь. Главный спонсор нашего путешествия – дожди в дорогах. Это вообще какой-то писец, по-другому не скажешь. Что мы ехали в Казахстан, постоянно лил дождь. Что мы едем сейчас в Казань, идет дождь. Но при этом за весь отпуск мы ни разу не находились под дождем. Да, он шел, когда мы спали, и все. Как только нам надо в дорогу, снова идет дождь. Как так? Можете это объяснить? Тут я вам показываю карту осадков, соответственно, что нас ждет в ближайшее время в дороге. От нашей точки по самый Челябинск нас ждало вот это нечто. А теперь обратите внимание на бегунок внизу. Я двигаю его, чтобы показать, сколько еще по времени это нечто будет с нами. Ну и по всей видимости, оно было бесконечным. Для тех, кто не видел такую карту, вот это темно-синее пятно – это самое максимальное Ж. И, конечно же, нам нужно через это проехать. А здесь обратите внимание на время и посмотрите на эту беспросветную тьму. Так мы ехали очень долго и почему-то все время не светлело.
Мы подъехали к границе. Сейчас будем симки переставлять, поэтому на время я отключаюсь. Сейчас нужно будет показывать опять машину, опять все вытаскивать. И что вы думаете? Нас заставили все эти вещи проносить через рентген. Охренеть и грохнуть. Нет, нам разрешили все-таки только 3 сумки занести. Именно дорожные. Я думала, сейчас придется все пакеты вытаскивать. Ну, теперь на российской стороне еще такое же предстоит. Мы в Троицке. Сейчас, короче, Айрат ищет, где нам поспать, отдохнуть. Потому что, ну, сами подумайте, да, мы ехали всю ночь. С 10 вечера примерно. И сейчас час дня. Вот. Как раз сейчас достаточно много машин. Вечером будет много машин. Мы это время отдохнем, поспим. Хорошо покушаем. Не всякие там бургеры, сэндвичи и так далее, а нормальную еду. Вот. И как раз, когда машины уже не будет, мы снова ночью выдвинемся в путь и поедем с кайфами. Итак, что я могу сказать о Троицке? Нормального ночлега мы здесь не нашли, а кафе и столовые, в которые мы пытались зайти, все были закрыты. И мы пришли в наш уже привычный KFC. Вы что думали, я шучу про ночлег? Нет, нам пришлось ехать в Южноуральск, чтобы нормально поспать. Очень долгое время, практически до самого утра, мы ехали по этой лесной дороге абсолютно одни. Не было ни встречных машин, ни едущих за нами. Местами становилось даже жутковато. Когда мы проезжали мимо Златоуста и увидели, что все вокруг в снегу, вот тут-то наши нервишки играли знатно. Учитывая, что по этой трассе ездит очень много фур, у которых в любой момент может что-то сломаться, отказать тормоза, при этом еще гололед, идет снег, и мы на летней резине. Обратили внимание, температура опускается на полградуса каждые 30 секунд.
Масенька. Поздравляю тебя с днем рождения. Спасибо большое. Будь здоров и счастлив. Спасибо большое. Сайму это тоже понравится. Давай подержу Саймушку. Я это откуда взял, туда возвращаю. Распаковка. Семья блогеров. Это косметическое мыло ручной работы. Ты им руки не моешь, Вау. понятно? Хорошо. Моё. Куда? Это только как в придачу. Чего убегаешь? Что это? Если ты был султан. Это мини-халат. Теперь я тоже с халатом. А я ему Понятно. взяла вафельный, короче, свой старый. Все, Он говорит, я что, в этом выйду? все, до свидания. Я так гулять пойду. А. Красавчик. Спасибо Туркиш. большое. Туркиш. Спасибо большое. Поздравляю тебя. Спасибо. Довольный? Да. Все. Отлично. Занесли все домой. Жесть. Как это разбирать теперь все? Жесть, просто жесть. А вот такая сейчас погода. Прикиньте. Я Айрату говорю, как хорошо, что мы взяли непромокаемую куртку мне в Казахстане. Я сейчас шла, и просто по мне весь снег стекал потом. Капец, ребята. Как хорошо, что мы успели приехать до этого апокалипсиса. Ну что ж, ребят, на этом эта серия влогов подходит к концу. Я благодарна всем, кто смотрел. Надеюсь, вам было интересно и местами, наверное, даже достаточно полезно узнать, как что устроено в другой стране. Эта поездка дала нам немало опыта жизни и времяпровождения в целом в другой стране. Мы еще изначально понимали, что это не будет отдыхом в прямом смысле слова. Мы понимали, что мы едем больше поменять обстановку и ритм жизни. Поэтому эти влоги получились достаточно бешеными и слегка сумбурными, что ли. Но мы остались довольны этой поездкой, несмотря на все эти мелочи, приколы и приключения, которые нас ждали. Мы планируем дальше продолжать путешествовать. Думаю, что пока настроены именно на Россию и, возможно, тоже такие ближайшие страны. Собираемся повесить карту, в которой я отмечала наш путь, на стену и в последующем, возможно, уже масштабировать наши поездки, вешать также более красивую, более масштабную карту, уже типа дизайнерское какое-нибудь решение будет.
с подсветкой из дерева, там что-то такое, и будем уже отмечать прям локации и страны, в которые мы будем ездить. Так что продолжайте следить за моим каналом. Обязательно ставьте лайк на каждый из видео, подписывайтесь на мой канал, мне будет очень-очень приятно. А я буду стараться для вас развивать свой контент и показывать вам больше интересностей. Всем пока-пока, всех целую, обнимаю, до встречи в следующих влогах.